Эта невыдуманная история произошла где-то в США, штат Флорида. Женщина побежала за своим субакеном прямо в речку, кишащую аллигаторами, показав полное бесстрашие. Но самое интересное это то, что писали в комментариях американцы под этим видео. Этот аллигатор позади нее выглядит таким растерянным. Аллигатор позади нее такой: если я просто перестану двигаться, возможно, она меня не увидит. Это самая смешная и нелепая вещь, которую я видел за последнее время. Аллигатор позади нее посмотрел на чувака, типа: ты видишь то же, что и я? Господа, вы должны показать это видео своей жене, девушке, когда она начнет кричать, когда увидит мышь или паука в доме. Первый аллигатор: почему ты не помог? Второй: я просто застыл, братан, она выглядела сумасшедшей. Ну и, как говорится, лучше жопой съехать с терки, чем учиться на пятерке. Лайк за Стэтхэма.